Каждое лето любители природы устремляются на отдых в лес к живописным озерам подальше от шума и загазованных мест города. При этом нужно полноценно использовать личное время со всеми атрибутами туристического отдыха. Зачастую подобные вылазки заканчиваются неблагоприятно для самой природы. Пожары, оставленный мусор и прочие следы человеческого присутствия. Для безопасного купания в городе Рассказово открыто всего 2 официальных пляжа. В микрорайоне Чебезовка и пляж Лесной в районе Меховая фабрика. Именно эти водоемы прошли проверку Государственной инспекции по маломерным судам. Глубина водоемов, оборудование пляжа необходимым инвентарем и присутствие спасателей во время отдыха горожан соответствует всем требованиям контролирующих органов. Однако, к сожалению, состояние и качество воды не соответствует санитарно-эпидемиологическим требованиям, и поэтому администрация города Рассказа рекомендует жителям города воздержаться от купания. На территории Тамбовской области участились случаи гибели людей на водных объектах. Зачастую это происходит по вине самих купающихся. Нетрезвое состояние и отдых на необорудованных пляжах приводят к подобным трагедиям. Из-за жаркой погоды все больше людей стараются вырваться на прохладные водоемы и отдохнуть у костра, забывая при этом о пожарной безопасности. В соответствии с действующими на территории нашей области, соответственно, города, постановлением администрации Тамбовской области от 28 апреля 2016 года об утверждении установления особого противопожарного режима на территории области, а также постановление от 21 июня 2016 года об установлении особого противопожарного режима в лесах на территории области, администрация города рекомендует жителям города воздержаться от посещения леса. Нарушение требований пожарной безопасности влечет привлечение к административной ответственности и наложение штрафных санкций на нарушителей в размере от 1000 рублей. А в условиях особого противопожарного режима, действующего по Тамбовской области, штрафные санкции удваиваются. Юрий Шелдовицын, Вячеслав Михайлов. Новости ТВ Рассказово.